А, хотел бы тоже начать с того, что к этому матчу команды, представляющие Одесскую область, это всегда Дерби, вы дебютируете в Дерби, с чем мы тоже, кстати, поздравляем. А, подошли на соседних местах турнирной таблицы. И это, конечно, обещало на хал простей в, в этом матче. А, как вы готовили команду, к чему вы персонально готовили команду, находясь в Да, Добрый вечер. Правильно вы все сказали, да. Одесса очень хорошо выступает в этом сезоне. Да. Дома проиграли одну игру, только и была эта серия. Это ряд выигрышей плюс дерби. И, конечно, мы серьезно готовились и разбирали вашу команду, и настраивали игроков. Как я вижу, да, это нам удалось. Спасибо игрокам, игрокам за это. И, конечно, спасибо нашим фанам, которые приехали нас поддержать. Да, и это очень важно. Нам всегда им и мы это ценим. И игра сложилась с самого начала сложно, да, потому что ваша команда очень хорошо играла на обоих сторонах. Мы закрыли наших игроков. И нападение играли очень агрессивно, особенно на контратаках. Хорошо раскидывали мячи, мы не успевали не успевали движения и защиты. И нападение тоже наше движение не было таком, как, как надо будет. Да. Мы держались ровную игру, да, и на это нам удалось второй четверти, да, сравняли игру, несколько очков вышли вперед. Но в второй половине все поменялось, да, мы усилили свою игру и защите увеличили агрессивность, также старались закрыть ваших лидеров, да, которые всем известны, да. И это нам удавалось. И нападения нам получилось много и что, да. И хорошо играли с периметра, хорошо двигался мяч, да. Игроки принимали правильные, правильные решения, и была агрессивная игра, как это нужно. Так что, я думаю, мы провели хорошую игру против хорошей команды, да. И, конечно, мы рады выиграть. Вы уже приезжали в Одессу в статусе тренера а Баскет. Знаете атмосферу, которая есть в этом зале в качестве тренера химика? первый раз и с таким залом вы сталкиваетесь с огромной и Какое впечатление на вас произвела сегодня атмосфера? Да, уже... двигали... да, спасибо за вопрос. Конечно, мы предвидели, это уже и была информация, что зал будет полный и знали, что э, одесский болельщик тоже очень горячий и, и хорошо поддерживает свою команду. И, конечно, это э, и мы дали эту информацию своим игрокам, что будет дополнительное давление, да. Но с другой стороны, очень приятно играть в таком зале. Да. Любой настоящий баскетболист или спортсмен, да, он вдвойне хорошо себя чувствует или хорошо чувствует игру, не игру, а свою, свою работу, да, как можно сказать, баскетбол, если трибуны полные и, и зрители помогает обоим командам, как сегодня вышло, потому что, как я сказал, и наши зрители были. И ну, что я могу сказать? Да, конечно, одесский зритель понимает баскетбол, и это, это приятно играть и при полной футболе. Есть ли вопросы, а, пожалуйста, Карлис? Карлис, в первой половине игра была равная, во второй вы оторвались, и по, по сути борьбы не получилось в конце уже. А, это стало следствием ваших изменений э, в перерыве? Или это все-таки более... Э, ротация расширенной вашей команды сыграла роль? Я думаю, что и то, и то, да, как бы вы правильно все заметили, вопрос прав, правильный, что мы, как бы нельзя сказать, что мы все поменяли, да, мы как, по тактике мало что поменяли второй половине в сравнении с первой, но просто усилили свою игру, да, и это нам получилось, да. Я не знаю, это мне трудно сказать, это надо спросить тренеру Одессы, игроки Одессы подустали или нет, да, это уже как бы... Ну, с другой стороны, если так смотреть, да, конечно, мы их хорошо закрыли и, и не давали много возможностей себя проявить в вашем Что ж, есть из меня больше вопросов. Благодарим вас. Да, спасибо. Удачи. удачи, удачи хорошего